Приводим в нормальное состояние старую пожелтевшую фару. Для начала берем наждачку с градацией 1500 и воду. Обильно поливая водой, начинаем сошлифовывать всю желтизну с фары. Если не уверены в точности своих движений, можно обклеить вокруг фары малярной лентой. Затем берем наждачку с градацией 2000 и перетираем риски от прошлой наждачки. Машинкой для полировки, пастой, твердым, а затем мягким кругом наводим окончательный лоск. И любуемся результатом от проделанной работы.